И всем приветики, это видео, это у меня второе видео уже, новенькое 2015 года, потому что те видео я снимала в 2014, 2014, ну давайте начнем. Это видео, вы видите, да, ну как видите, у меня тут камин, это у сам сделал папы и на нем цветы стоят. И как видите, у меня вот тут висит медаль. Это сегодня я со соревнований приехала. И <laughs> вот она золотая. И давайте начнем. Это видео будет, что я ложу Мне необходимо в свою косметичку. Куда-нибудь поехать на какой-то отдых. Или остаться где-нибудь идти или украсть на сколько-то дней. Вот, или там в поезд, или на отдых. Ну, первое, я приготовила три коробочки. Две таких. Одна такая. Моя вот и самая Сразу скажу, что первые тут лежат губы, ножки, тушь, всякие такие кисти, лаком и все такое. Дальше вот тут кисточки, тут пудра всякая, румяна. И давайте начнем. А дальше еще хочу показать вам косметичку. Вот такая вот она розовенькая. Она из кожи. И духи я брать не буду, потому что у нас очень много пробничков. Я их запасаюсь на 100 дней. Они у меня очень хватают. Такой розовый, очень довольно красивый. Как видите, у них такие разделители. Такая вот удобненькая штучка замок. А вот тут такая вот еще отстегивает. Не знаю для чего. А внутри какая она. Давайте посмотрим, какая она внутри. Алиса! Какая она внутри. Вот такая вот. Тут есть у нее пакетики. Ну, первый, второй. Вот такая вот хорошая сумочка. Давайте еще. Ну, сильнее. Да, и замочек у нее красивенький довольно. В виде согнутой буквы О или даже не знаю чего. В виде даже рыбки. Ну, я считаю, что нужно пристегивать вот это. Мне никогда не нужно, я даже не знаю. Кто знает, пишите мне в комментариях. Что это такое, зачем он нужно? Только, конечно, потом сложно пристегивать. И да. И упорную полчаса моя работы. Почти что полчаса. Я пристегнула. Как видите, я была на соревнованиях по подводному плаванию Акваплон, диверсант. Тоже подписывайтесь на канал в Ютубе. Есть. Э, я, может быть, оставлю него ссылку. И давайте начнем. Первое, что тебя его уложить Из первой самой тяжелой коробочки давайте начнем. Но я всю косметику, конечно, не буду показывать, но самое нужное. Самое нужное, я без него не справлюсь никогда. Нам его дали с мамой в подарок. И мы иногда с ней пользуемся вместе. Потому что мы хотели еще купить, но нам это подарили. Э, да, и Алиса! Алиса! Ну, модель моя красотка, вот Мишель мой красавчик, вот Алиса там за дверью. А вот Веста моя красавица на камеру, покажи. Ну, я обязательно исправлюсь и подложу в свою косметичку Эк. Дальше я выбираю между... Э скольки скаль туши да, можно посчитать Сейчас у меня летят, наверное, но, ну, 4 штучки и вот столько как видите этот я обязательно беру потому что он э зеленого цвета вот такой вот и если куда-то сходить в красивое место <laughs> ну куда-нибудь на вечеринку такое, я его беру Ну и, конечно, выбираю из простых тушей. У меня есть от розы оле Джоленд и от баш баш Каверсы. Вот такая вот. И так вот это показала от розы. А это роза Оле Джорин, Джордин. И вот она очень, кстати, хорошо красит. Я почти пытаюсь каждый день накрасить хорошо очень. И я ее, ну она довольно дорогая, и мне она очень нравится, кстати. Ну и такая вот, видите, Алис даже леопардовым. Она мне тоже очень нравится, но она очень она не очень прям плотненько красит. И это не, не держится, так как она мало держится. Держится она всего то Где-то около двух часов. Мне там кажется, это мало. Вот это очень хорошо держится. Она держится около 8-7 часов. Мне это очень нравится. И я такой 8-7. Это папа, сами на лайсе. Она будет держит, даже не знаю. Сейчас посмотрю. Ну, короче, она долго держится. Вот, оп, она держит 10 часов. Это правда, потому что я ей долго пользуюсь. И я все-таки убираю абитуаль. Ой, абитуаль. У меня такой же одинаковый душ был. Душ был отбавь. А, все-таки я ложу в косметичку, потому что этот мне жалко, я пользуюсь только куда-нибудь прям супер такой вот. И да. Конечно, я беру палетку теней. Так, у меня есть вот такая палетка теней. Видите, я накрасила сейчас купа, потому что мне сейчас сегодня вообще не красиво. И завтра буду снимать видео мое утро, мой мординг. Куртин и поехали. Это завтра будет. Да, я взяла вот это. Все для ресниц. Ну, ресницы я немного накрасила, конечно. Сейчас быстро покажу вам кое-что. Вот я готова. Не готова. И, конечно, я хотела показать вам палетку теней, которую я очень хочу брать. Очень хочу брать. Так как я только в 2014-м ее купила. Около последнего года. И, наверное, все ее знают от фильма Летуаль. Сейчас покажу ее. Как видите. Тут сколько-то цветов я, если честно, не считала. Губные пудра, кисточкам. И вот так вот здесь выглядит этот набор. Он очень красивый, я купила его. Ну, если честно, он не очень-то и дорогой. И да. Я видела такой же набор только в другом магазине за большую сумму, а это всего лишь тысяча Играла как. Ну, поэтому да. И я его все время храню в такой коробочке. И все время беру потому что, если честно, я его ложу в сумку, он не помещается, потому что и я не могу без него. Вот. Да, не могу. Вот именно с своими веками куда-то пойти, если накрасила ресницы. Я тут как даже... Дальше я беру, так, я просто обожаю тени, я беру две палетки теней. Одна такая, она чуть поблестящая, вторая такая, потому что я очень люблю. Всего их тут четыре палетки цветов и тут четыре палетки цветов. И я их беру. Это блестящее. Это кайлику блестящее. Я ими каждый почти 100 день крашу. Дальше. Что я беру из губнушек? Вот все мои губнушки. видно. Начнем с первого столбика. Из черного гнушки. Чуть. Вот этой гнушкой. Видите, она вот такого цвета. Да. Довольно да, красиво она мне нравится. Это кубнушка вот такого цвета. С блесточками. Сейчас покажу, какого это кубнушка цвета, у меня почти, почти нету. Я ее все-таки еще как-то пользуюсь, потому что я хочу их дополнить. Ну и дальше эта кубнушка, она моя самая-самая любимая. Это на втором, это на первом, вот так вот она выглядит. И мне она очень нравится. Поехали. Вот такая вот она. Дальше такая губнушка. Она супер яркая. Я крашу ей, если только что-нибудь поиграться. Она... Сейчас покажу какой -то тональности даже. Вот она вот такой тональности. Очень яркая. Даже немного так. то она немного так. Даже яркость не прибавляет. Да. Ну, если честно, она мне не очень нравится. Да. Не попадай в кадр. Дальше. Какая у меня немножко. Такая вот. Ну, она немного вот так вот. Осветляет губы, делает их намного ярче. <связывая> да. Это точно Дельбогена. Как видите, у меня вот эта рука такая. Вот. <связываю> это из моего <это, это, связываю> я беру все время вот эту ножку. И вот эту. Потому что я них. беру все свои карандаши, пусть они пойдут их я вам показывать не буду все с, и две своих и три своих точнее. Эти. делать стрелки короче не помню как называется запуталась. и у меня вот одна серая такая еще а раз, вторая такая. У меня еще Но она в другом месте, поэтому... Один я прям на другом месте. Она вот здесь спряталась. Вот такая. Смотрите, как она. ай яй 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 Сиди, сиди спокойно. Все, Алиса. Вот так. И поэтому я беру с собой дальше, что у меня вы пройти зармияные пудры. Я беру сразу две пудры, одна яркая, другая нет, такая и такая. Ага. А тоже э, горшачи. вот такое. Как видите, я беру все. Алиса! Тихо! Алиса! Ну и кисточек. Я обалжаю, я в этом видео в прошлом показывала. Ой, я же не показывала. Вот как видите, она такая. И когда я ее вот так открою, то можно вот так вот растушевывать. Что-то там, и она мне это очень нравится. Вообще классненько, Очень классненько. Да. И вот тут под ней вот так тряпочка. Прям. Да, и можно вот так на палец, кстати, одевать. Удобненько. Да. Вот тряпочка, и она вот так, да, вот так вытирается вот все время. Вот классно, конечно, но так как я ну, сейчас могу в этот магазин, хотели мы их хотели купить, но их не оказалось. Я это купила в 2014 году. И мне она очень нравится. Я, конечно, беру. Дальше я беру одну такую. Тоже от Каза. Одну. Вот, одну такую. Очень классная. И разные разные кусочки. Ну сейчас я убью. И готово. Как видите, я собрала все. И поэтому видео заканчивается. Ставьте лайки вверх. С вами была Ангелина Бартина. Подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!